Всем привет! Вы снова на канале на по пути, серия роликов по стажировке. В общем, разгрузились мы на Кургане. Вчера переехали пустые в Тобольск, в Тобольске загрузились. Соответственно, сегодня идем на Воронеж с Тобольска. Вот. Короче, вот уже неделю с Лёхой катаемся. Как раз сегодня у нас суббота. Мы с Красноярска в субботу выехали. Ну, в принципе, короче, все уже, парень готов. Хватит ему бесплатно кататься со мной. Нашли уже машину ему до Красноярска, попуточку. Поедет он с Владом, с нашим коллегой из Красноярской колонны, с которым мы на Якутию ездили. Вот. То есть, как бы, прокатится еще и на тренажке, может и за рулем, там Владу поможет побыстрее доехать. Короче, где-то на Урале мы будем пересекаться. Мечта Лехина сбывается, посмотреть Урал. А то все это можно было и как бы еще пару дней назад отправить домой. Но он говорит, нет, Урал, хочу посмотреть горы, чтобы сравнить с Ергаками. То есть на Кызыл-то человек ездил. Я ему говорю, что по сравнению с Кызылом Урал это просто отдыхает. Просто курит в сторонке нервно. Вот. Ну, хочет человек посмотреть. Здесь, конечно, немножко ситуация другая по Уралу, то есть по горной местности. Почему? Потому что на Кызыл такого трафика, транспорта нет. Здесь немножко другое, то есть как бы вот человек, не привыкший, к такому потоку транспорта, он даже между Омском и Новосибирском. Вот. Алексей говорит, я, говорит, вообще не ожидал, что столько вообще фур идет, то есть вообще поток идет сплошной. Фуры. То есть у нас как бы такого трафика в Красноярске нет, не говоря уже там о Кызыле. Там бензовозы, самосвалы катаются, фур там особо нет. Вот, поэтому думаю, что сегодня дойдем максимально, нам надо максимально к Уфе подобраться. Вот. Либо будем ночевать на Байтугане, моя любимая тоже стояночка, нравится мне она сильно. У нас вот такой сильный ветер, аж на спойлер трещит, слышите? Боковой. Да вот у нас мощный боковой ветер. Прям идем вообще по приборам. Аж сдует. Да, идем по приборам. Че, Алексей, может, что-то хочешь сказать? Поделиться? Что нового узнал за неделю? Что полезное, что не полезное? Узнал все, что мне нужно. Все мне хватило, как бы, всего. Урал посмотреть. Гололеда не увидел. Желание. Может, с Владом еще увидите. Да. У вас еще и там кемеровские будут горки, пока вы доедете. Может, нормально. То есть все нормально. Отстажировался. Я считаю, я готов полностью. Без всяких сомнений. Привет хочу передать своей дочери Яне, жене. Все. Скоро буду дома. Горняк. Так, все нормально. Единственный недостаток вот этих ближе к западу дорог — это остановки есть, туалетов нет. Ну это потому что не федералка, это нет, вот да здесь по федералке едем. тоже после Новосибирска я заметил. То есть у нас как-то там вот это такое, мелочь, стоят пятаки там заасфальтированные, не могут поставить, остановка стоит, просто выйти, остановиться, там. Ручник поставь. Это вот. Ручник. То есть это большой минус, здесь западных дорог, не знаю почему. Ни мусорных баков возле остановок почти нету, ни мусорок никаких. Тот же пакетик с мусором некуда выкинуть. Нас маленько. Пусть там возле мусорки это будет куча, но дорожные службы все равно должны работать.
Дороги, да, лучше вот по равнине, блин, если сравнивать. Как тебе Бердюшка? Чудо. Это чудо. Бердюшка это чудо, блядь. Особенно на пассажирском сиденье. Это вообще кровавое. Я-то знал. Я сел за руль, я говорю, давай, Леха, я Бердюшку лучше сам пройду. Надо держаться как паук, короче, руками, ногами, блин, с какой скоростью не едешь, это все, писец, это Бердюшка, блин. Сравнить не с чем. Бердюшка, блин. Так это уже не та Бердюшка, вот если бы раньше, года 2 назад. Да кого 2? Блин, больше. Вот сама именно настоящая Бердюшка, это была от кольца в сторону Омска 20 километров. Ну, мне этого хватило, как бы там, не знаю, сколько там километров. Ну да, ну представь, вот я, получается, допустим, здесь узкий прыг. 200 километров примерно такой, а 20 километров вообще гравийки, которая провалена, там, блин, все замято по колее, по этой, особенно если там грязище или после, допустим, зимы, вот особенно я в жесткие условия там попадал. Когда в марте начинает солнце припекать, а там вот этот лед тает, и он сразу на машине у тебя просто слоем замерзает, это просто был трэш. Вот. Ну а так, в общем, что, в принципе, все у нас нормально, все идет по плану. Нормально, нормально. Стажировка такая и должна быть. То есть, блин, надо... Я готов, то есть. Вопросы еще там некоторые пишут там по всяким там купил, не купил я себе категории. Я отучился в автошколе. То есть да. по категории, да, комментарии. Да. Ну это как бы да, вопрос такой. Блин. Я отучил, у меня категория БЦ, блин, больше 20 лет. То есть мне хватало этого. У меня семейные обстоятельства, надо, то есть, ну если все нормально, не буду говорить на камеру, почему. Блин. То есть мне надо поработать. Просто Алексей, получается, на категорию Е вот в Красноярске Да. сдавал буквально недавно. Вот, Да, я буквально 26-го, не помню, 27-го я отучился, блин, сдал на категорию. В сентябре? Да, сентября. Прям вообще вот. Да, я вот, то есть я сдал и тебе написал в WhatsApp. То есть я забирался вообще, то есть меня звали там туда, поедем там, то есть есть работа на лавку, блин, то есть там знакомые, как бы, ну давай, там, поехали. Ну, у меня супруга говорит, ну что ты, блин, посмотри YouTube, там что-нибудь, может здесь где-нибудь что-нибудь найдешь. Я вот открываю там транспорт, ну, там набираю, там, я-то вообще в этом как бы далек от всех этих интернетов, мне хватает телевизора, блин, и так телефон позвонить, общение какое-то, предпочитаю живое общение, не такое там. Когда человека видишь в лицо, блин, то есть общаешься с ним, понимаешь, о чем. Ну и все, я вот набрал, блин, так, ну, блин, да, посмотрел, там, вот есть Делта, то есть у нас. Ну и набрал, вот можете не верить, можете верить, вот просто наткнулся на Димин ролик. Ну и там, я не писал ни комментарии, ничего, просто там, ну, прочитал комментарий, что он там кому-то выкладывал свой телефон в WhatsApp. Ну я так написал, блин, ответить, не ответить, ну почему, блин, что, в лоб через телефон не прилетает, так. Ну, понятно, что я по времени писал, все, спокойно написал, пришел ответ, привет, там. Вот есть Делка, телефон дал, ну, боковой какой. В смысле? Ну, вообще я вот давно такого не встречал. И это. Все, телефон пришел, я так спокойно попросил, ну, как бы рассудил, блин, ну, просто туда идти, блин, ни от кого, ни от чего, я попросил телефон, там, с кем можно связаться. Он мне дал телефон Вячеслава, там, Болотного нашего, Красноярского. О, блин, писец, что творится, порывы. И это, все, позвонил Вячеславу, объяснил ситуацию, что вот опыта нет, такой-то, трудовая там у меня, все, карта такая есть, европейская пока нет. Ну, она уже сделана, все готово. Знал бы, я бы уже так и заказал. Все, он, приезжай, заполнишь. Приехал, заполнил. За сколько ты устроил? Ну, от звонка тебе, то есть, ну, от смс-ки тебе до, то есть, полного трудоустройства у меня реально заняла неделя. Я не знаю, кто там устраивается там месяц, там полтора, там. Я не через сайт устраивался, я, то есть,
получается, Алексей, ну, как бы, там, особо в интернете не бум-бум, да, чтобы Да там не найти просто какие-то особо, я сайты, вообще не бум-бум. заполнять какие-то там анкеты онлайн. То есть он, получается, пошел другим путем. Он посмотрел мои ролики, в принципе, понравилось, ну, в смысле, по поводу компании, я имею в виду, то есть, что в Делко, в принципе, можно работать, да. Написал мне в WhatsApp, я, соответственно, с ним там созвонился, мы пообщались, и все, и я просто напрямую дал телефон колонного своего, ну, соответственно, поинтересовавшись у него, можно ли дам я телефон наш. Все, он сказал, без проблем, все, я вот дал, и вот, как бы результат налицо. А у парней бывает, да, вот анкету заполнят и сидят там неделю, две, блин, то есть, ну, тишина, то есть ни звонка, ничего нет. Вот. В таких случаях надо либо звонить, потому что там, где вы заполняете анкету, там в любом случае есть номер телефона менеджера, девочки, которая приняла вашу анкету. И, соответственно, надо ей говорить, вот я такой-то, такой-то анкету заполнял, там никакого мне нету ответа. То есть, ну, как правило, бывает загвоздка в чем? Допустим, девочка анкету приняла, посмотрела туда-сюда и может просто сразу колонному отправить. Но колонный, вот сегодня увидел, его отвлекли, да, он положил вашу анкету вот на стол. И все, его там что-то отвлекли, он сверху еще кучу бумаг наложил, он про вас забыл. Поэтому вот, после заполнения анкеты на сайте старайтесь как бы там через сутки, через двое, ну максимум через трое суток уже куда-то позвонить, если вам никто не звонит. И выяснить, подхожу я вам, не подхожу, допустим, сказать, что колонны мне так и не перезвонил, то есть, ну, узнать причину, да, почему не перезвонил. Либо вы там СБ не прошли, либо еще что-то. Вот. Как-то так, то есть вот здесь как бы, ну, дня 2-3, наверное, комиссию, да, а так по большому Да я счету. за один день комиссию прошел. Я проходил, где я работал, я проходил 2 раза в год комиссию, медицинскую, водительскую комиссию. В этом году я прошел 1 раз, плюс, блин, сдал на эту, как справку, это все там, все эти кровь, моча, ну, как это вся общая. Ну, Я каждый год, то есть я ну, и до этого там работал, ну, то есть за 5 лет я ее 10 раз прошел. Как бы я, ну, не знаю, за комиссию. Я Ну да, зашел, если ты даже у тебя свежая, допустим, флюра есть, флюорографию мне не какие-то надо там делать, анализы были там полгода назад даже, да, еще что-то. Нет, анализы там сдаешь постоянно. Здоровье, Да, да. там какую-то. Только единственное, вот это. Цефалограмму. Да, ну это на эпилепсию проверяют, и все. Ну а там за деньги там вообще быстро. Я за 2 часа все сделал. Нет, я не за 2 часа. Ну я не за деньги там получилось сколько. Помню, то есть за анализ крови там, блин, что-то. Нет, цефалограмма-то платно как. Ну я за все там что-то отдал, блин, я не помню. То есть 3 или 2 тысячи отдал. Ну, Блин, я полностью 3600 комиссию. отдавал. Ну что-то такое там. Что-то, я даже не помню. То есть я прошел всех врачей самостоятельно. То есть мне, ну вот я не договорил. Пришло, то есть, ну потом заполнил анкету, позвонил, то есть прошло 3 дня, я звоню Вячеславу, то есть говорю, так и так, говорю, я такой-то, такой-то, я вот заполнил, мне никакого нету ответа. Ну пока ничего нет. Вам скажут. Я говорю, ну скажут да или нет. То есть, ну все, я сижу, жду, то есть еще 3 дня. То есть я заполнил анкету и все. И в понедельник. Да ты имеешь в виду заполнил анкету, уже во к нему вторник приехал, пообщался? Да. То есть прошла неделя, не неделя, то есть я заполнил анкету в среду. Понятно, ну это на СБ, Да. короче, ты сдал документы. Да. Он мне перезвонил в понедельник я сам перезвонил, потом девочка перезвонила там, не помню там имя, то есть все, да. Ваши документы готовы, там вот подъедьте куда-то. Я собрался, то есть, распечатайте, там распечатал комиссию, прошел, трудовая на руках, там, все нормально, как бы справку по НДФЛ, там еще какие-то там, все это собрал, то есть я буквально за один день все справки собрал. То есть вместе медкомиссией. И все. Вот все трудоустройство заняло мне неделю. Но я сразу предупреждал, что то есть, я хочу попасть к тебе. Я предупреждал, я хочу. Вячеслав мне сказал, ну он отдыхает, я говорю, я буду ждать. Буду ждать. Вот так. Леха, мы на кольце уходим на Челябинск. Через Все, мы 800 вышли на метров. федералку, парни.
Сейчас, наверное, до Зауральского тракта доедем, пойдем в душ, сходим, покушаем, пообедаем. Да, И уже надо будем выдвигаться обед. дальше. Да, все нормально, все идет. Блин, или не это кольцо надо, подожди. Ну, А, ты- не это. Ну, у меня тот навигатор что-то не видит. Дальше, следующее кольцо. Он Вот по указателям, короче, Через смотри, 300 у нас, метров да, это не выполните то. 4-й съезд. Следующее, вот там, после заправки. Круг. Выполните 4-й съезд. Выполните 4-й съезд. Курган 46 километров. машина, блин, вообще отлично. Изменение маршрута. Продолжайте путь Первые мои более чем впечатления было, она 30 огромная, там, километров. блин, и ее надо как-то там, блин, понять, прочувствовать, блин, что такое. Все приходит. Управление легким. Вон, парни, смотрите, какой у нас ветерочек, а? Вот прикиньте, мы сейчас на Курган пойдем против ветра. Вот весело нам будет ехать. Что? Определенный опыт. Да, против ветра, когда идете, старайтесь 85 не держать, потому что сопротивление большое. То есть уже смотрите на моментальник и какую-то определенную скорость выбирайте, там, 77, 79 и ее поддерживайте. Потому что если будете давить в пол против ветра, то как бы в норму вы никак не вложитесь. Да, ветерок хороший поддувает. Ну вот это, видишь, сейчас он боковой, а мы потом, получается, на федералку выйдем и пойдем направо на запад. Будем как раз ехать против ветра. Наверное, до Челябинска. Ну и по поводу стажировки вот это добавить. Ну, я считаю, что стажировка для таких, ну, может быть, нам, как, для таких, как я, то есть вот, отучился и пришел. А по поводу учебы. То есть, ЗИЛ прицеплен кого там 5 метров, да, там все, вот там кто-то скажет, там как он учился, там, как он сдавал. Там нету таких машин, то есть полуприцепов. Я учился в автошколе. ЗИЛ с прицепом. Прицеп и полуприцеп, если кто-то там, поверьте мне, то есть небольшому моему опыту, это абсолютно две разные вещи. Затолкать куда-то его, то есть Ну а прицеп получается вот как Это у меня на совсем Форде такой двухосный, да, в середине две оси. да, двухосный там сколько, метра 4 это длиной, ну там плюс дышло там еще, это, я не знаю там как. Ну 4-метровая, 4 метра Ну, платформа, да, автовозная, если площадка автовозная платформа. И если кто-то там Конечно, это хочет там, блин, просто возьмите у папы, у деда, у соседа, там, неважно, легковую машину и попробуйте запихать ее в гараж. Прицеп. Да, если кто-то ни разу не пробовал, с прицепом попробуйте. Прицеп запихайте вот так, поставьте его на 90 градусов, то есть угол сделайте и попробуйте запихать его в гараж. И потом, потом вы поймете. А полуприцеп это совсем другая. Это абсолютно другая, то есть там другие, то есть другое управление. Это две разные вещи. Автошкола Леха мне очень- возмутил просто. Да, себя. Я это- уже привык как бы к плохим комментариям, да, то есть Да, я да, на них меня возмутил. ну, не обращаю внимания, а вот он думает, как так? Он говорит, блин, Диман, ну как? Я же, говорит, там затолкал справа, говорит, плеча. В чем я там накосячил? Ну, я там как бы ответил, Я даже то не есть, почему? понимал, что с правого плеча тяжелее. Для меня это как-то просто, ну, я там потихоньку, все правое, ну, я смотрю, тут машина стоит, тут, блин, забор, блин. Все, я посмотрел так вот, и потихоньку, я, а парень, то есть, вот, который, там, ну, коллега наш, да, о, с правого плеча толкал, я говорю, так, А, какая Делковский, разница? Ну, который Делковский. Ну, да, дошел там куда-то, рядом. Я говорю, а какая разница, справа, слева? Он говорит, да тут, говорит, слева, говорит, такой, ну, он уже не первый раз на этой базе был. Говорит, тут слева, говорит, не могут затолкать. Ну, я понимаю, ограниченное пространство, блин. Я не хвастаюсь, да, но я не думал, там, правое, левое плечо, я посмотрел, что так-то, и все, и заехал. Блин. Может быть, это там, где-то там случайность, может быть, это Дима мне там
за то, что я подъехал к воротам, к шлагбауму. Да, по названию ролика, то есть я так назвал, то есть что стажер накосячил, это то, что он не дождался документов и тронулся с парковки, подъехал к шлагбауму. Никогда так не делайте. Да. Потому что вот я, допустим, ему сказал, вставай на парковку, да, я пойду за документами. Я пришел за документами, девочка говорит, там что-то не проплачено туда-сюда, типа надо будет подождать минут 20. Я выхожу с офиса, блядь, Леха стоит возле шлагбаума. А там получается, ну, такой спуск, что плиты там эти торчат. И я понимаю, что он сейчас будет просто ебаться, ее назад толкать. Ну, заталкивать, тем более с правого плеча. Ну, как бы у него получилось, я вот с коллегой стоял, разговаривал, я даже не стал ему ничего помогать, там, не это самое, не командовать. Ну, в смысле, думаю, раз ты, короче, так поступил, да, то есть ты должен понимать и всю ответственность, как говорится, нести, блин. Значит, вот сам, без помощи, давай мучайся, заталкивай. Я думал, он там дрочиться будет сейчас, блядь, наверное, не знаю, минут 20. Я буду стоять там, курить нервно в сторонке и говорить, вот запомни, что в следующий раз ты так не делал, чтобы тебя охранник потом назад не отталкивал. А вы можете где-то с базы выезжать, а там узко, еще что-то, да. То есть это не, ну, не то, что там вот ему пришлось там в подъем, потом тягач, получается, заталкивать зад, да. А вы можете просто потом очень далеко толкать задом, если вы приехали там, ну, в смысле, на выгрузке выезжаете, да, и у вас нету документов. Все, загрузились, стали на парковку, пошли за документами, когда их получили, все как бы, то есть, ну, вот он накосячил то, что он поспешил. Он на эту площадку правильно сделал, что на эту площадку заехал, развернулся. Вот. Минус его, то, что он выключил камеру. Все-таки ему надо было, как вот он ее напялил на лоб, я ему говорю, ну, напяль. То есть, а он подъехал, что-то, видимо, не знаю, что там, мешала она или что, наверное, с непривычки. Ну, как-то так, это, блин, дискомфорт. Короче, если что, у нас есть свидетель, что Леха, что с левого плеча сразу загнал, поставил. Ну, вернее, он поставил машину и сразу же сюда, как бы. То есть он просто развернулся и сразу поехал к шлагбауму. Ну и, соответственно, я вышел, надо ждать 20 минут. Ну, по-любому бы пришлось отъезжать, потому что мы вот, когда уже стали выезжать, там Мазай заходил на территорию. То есть ему по-любому бы пришлось его толкать. То есть это лишние телодвижения, вообще не нужные. Ну а по поводу там купил категорию или не купил, парни, ну вот реально я вспоминаю, мне вот кто-то тоже из красноярских парней тоже скидывал прям фотографии, видос, там стоит зилок и прицеп автовозный, вот легковой прицеп, то есть под шар, как вот у меня на Форде, только без тента. Да. Да он себя вообще совершенно по-другому ведет. Там вот его заталкивать задом вообще, ну, очень легко. Там главное тоже момент, как бы не проебать, да, понятно. но это совершенно другое ощущение и другая рулежка, нежели ты заходишь с полуприцепом. Это вообще две разные вещи, поэтому вот давайте вот без таких комментариев. Мы все учились когда-то, никто из нас дальнобойщиком не родился, никто из нас не родился профессионалом, это все приходит с опытом, поэтому давайте как-то потерпимее. Вот. Еще как бы комментарии были, типа, что у меня железные нервы там. Да я как бы особо не напрягаюсь. Ну, во-первых, эта машина не моя, это раз. Да, она мне не принадлежит, я за нее сильно не переживаю. То есть, если бы, допустим, эта фура была моя, я бы, конечно, уже больше бы там как-то напрягался, там нервничал, что что-то он делает неправильно, во-первых. Ну, когда ты сильно много ломаешь, ты просто рвешь резину. Потому что на прицепе у тебя резина начинает, как бы, ну, средняя ось на месте стоит, передняя и задняя ось, они начинают на разрыв, то есть, ну, как бы на излом идти. На излом, да, на излом. Вот, здесь как бы машина компании, вот, и я ставлю себя просто на место человека, я понимаю, что с первого раза он там не может, вот. Первое время я ему там где-то там, ну, в других точках, да, я ему что-то там помогал, подсказывал, да, то есть рули сюда, рули туда, рули сюда. Но потом я понял, что пока он сам не поймет свои ошибки, он так и будет продолжать. То есть это вот как, допустим, я не знаю, на курсе эконом-вождения, да, ты едешь, а тебе человек говорит, все, скинь газ,
дай газ. То есть он уже каждую березку знает, он говорит, да, здесь горняк ключи. То есть, ну, все, подсказывать. А надо сначала, чтобы человек прочувствовал, чтобы понял. Я вот, допустим, особо не вмешиваюсь в его езду. Но я ему говорю, вот он, допустим, там что-то сделал, я ему говорю, а вот если бы ты раньше выключил горняк, у тебя бы было то-то, то-то, то-то. Если бы ты раньше включил горняк, тебе бы не пришлось педаль нажать. Или еще там, ну, какие-то нюансы вот такие. То есть я ему говорю, именно озвучиваю его ошибки. То есть говорю, что можно было сделать так, а ты сделал так. И вот он уже в следующий раз, он уже как бы, ну, то есть, ну, неделя езды. Причем у нас 2 дня просто простоя в Лесосибирске. То есть, так вообще, в принципе, парни, ну, на стажировку вот 5 дней Вот так. за глаза. Я, то есть мне хватило этих дней. Не хватило льда. Да я тебе говорю, Егор, ты и это Урала. самое, к Владу пересядешь, короче, вот Владу дай поспать, не буди его. Выходишь утром и с бубном, короче, вокруг фуры бегаешь, вызываешь снег. Влад тебе скажет спасибо. Кирпичом. Вот. Ну как-то так, смех смехом, конечно, но что, прочувствуешь Да нормально, нет, нормально. еще надоест. Не, понятно, что зима, вот это осень. Смотри ролики, я думаю, я в ближайший гололед попаду, если где-то там в горной местности и так далее, я обязательно сниму. Ну, Какие теперь-то, проблемы, конечно, какие буду нюансы. смотреть. Теперь, Да, конечно, ну. буду смотреть YouTube там эти всякие эти. Одно дело, когда ты смотришь, как бы, ну, то есть ощущения, они в реале, конечно, совершенно другие, нежели когда вы смотрите ролик. То есть даже та же, допустим, ощущение скорости, да, оно совершенно по-другому на камеру передается. Туман, когда вот вы едете, или в тумане, да, тоже камера, она вот, блин, все видит, а у тебя бельмо на глазах. Но это, ребята, это не компьютерная игра, это большая, то есть ответственность. Ты управляешь транспортным средством, это средство повышенной опасности. То есть не путайте. Компьютерные игры там прощают ошибок. Это жизнь. Она Ну да, там можно прощает. кнопку нажать и все, Да, и и ты у по тебя новой, опять то есть все целое. что-то там, да. То есть это не компьютерная игра. Это жизнь, это тяжелая работа. Тяжелая работа. Вот я там, не помню, там, Денис, что ли, в комментариях, я ему ответил, просто сядь, почему там, вот вопрос у него, почему вот это вот трещотки вы вешаете сверху. Ну, мое мнение, да, лучше мне ее повешать наверх, эту трещотку. Потому что вы просто сядьте и просидите хотя бы вот 4 часа вот в таком положении. Не, и понятно, что я могу остановиться, выйти там, да, просто хотя бы представьте, что такое 4 часа в удобном кресле просидите, не вставая. А иногда, да, приходится, то есть, ну, это надо, то есть, это работа. Надо сидеть, надо идти, независимо какие погодные условия. А вы просто просидите 4 часа в кресле вот в таком положении. И вы больше не будете задавать, то есть, какие-то вопросы. Да. То есть, ну, вот такие вот. Это не игра. Ну, по поводу трещоток сверху, парни, свой Разнялся комментарий. где-то, да, поднялся. Там у меня просто 2 ремня, и у них, ну, то есть лопнули ремни прямо возле крючков. Один, по-моему, крючок лопнутый, а один ремень лопнул прямо возле крючка. Ну и они как бы валяются, да, соответственно, брать целый ремень туда я как бы не вижу смысла. Я просто взял внизу вот этот ремень за петлю, завязал. Вот, и соответственно у меня, чтобы крест не делать, мне приходится, ну, наверху как бы трещотки ставить. Второй момент, в чем еще, допустим, плюс вот такого, да. То есть у нас решетка, что, ну, мне не сложно там залезть и ее отстегнуть. То есть проблем в этом нету. Но бывает, допустим, какой-то груз. Вот транспортную компанию я когда грузил на Якутию, вот там у меня на жопе стояли палеты с какими-то коробками. И когда вы, получается, ну, трещотку, допустим, ставите, у вас трещотка зацепляется за крюк, и у вас рядом палет с каким-либо оборудованием.
с каким-либо, я не знаю, там, ну, коробки, не коробки, там, порошок, может быть, мука, там, еще что-то. То есть трещотка это металл, там что-то торчат какие-то там, ну, там, блин, шестереночки, не шестереночки, там, да, куски какие-то, там, проволока и так далее. Поэтому, когда трещотка наверху у тебя внизу просто ремень. Он даже к палету прижался, допустим, да, если даже палет сместился, у тебя просто ремень и узел. То есть там ничего не попортится. А трещотки у тебя возле потолка. Вот как бы еще, ну, это как бы вот плюс такого расположения трещоток, так скажем. А, да. вот еще я вспомнил, Дима, перебью. Кому интересно, что такое трасса, то есть, ну, Абакан, Кызыл, забейте в Ютубе, наберите. То есть я работал, то есть, на грузовике, на одиночке, на пятаке. Наберите и посмотрите, какие там условия зимой, какие там условия летом. Я тоже думаю, что у некоторых людей, то есть, отпадут вопросы, Да, что без опыта человек. что я без опыта. То есть, просто наберите в Ютубе, кому интересно, М54 или трасса Абакан-Кызыл. Вот все. Боковой ветер и мороз минус 47, блин. Вот Да, я самое большое попадал в экстремальные минус условия. 54. В Якутии, ой, в этом. На юге, это юг. Это граница там 150-200 километров на Монголию. Это юг. Там Почему там такие морозы? Вот? Ну, во-первых, там в Монголии это самая